Привет, YouTube! Тема сегодняшнего видео будет ремонт USB кабеля. Есть у меня вот такой кабель. Он подключается к зарядному мобильного телефона, телефон Samsung. Но проблема заключается в чем? Жена дернула за кабель, слетела крышечка и оторвался один из проводков. Значит, в принципе, кому интересно, здесь все очень просто. То есть, собственно, фишка. 4 разноцветных провода, и все это накрывается вот таким колпачком. Значит, в планах у меня подпаять проводок и посадить все вот это безобразие на термоклей, чтобы в последующем оно уже не вырывалось. Для того, чтобы снять изоляцию на вот таких тоненьких проводах, если мы начнем ее срезать ножом, мы, скорее всего, повредим провод. То есть очень простой способ. Берем спичку. Просто слегка нагреваем провод. И он, получается, очень легко у нас слазит. Если видно, мы просто нагрели, и у нас изоляция сама автоматически оплавилась. Для того, чтобы хорошо он паялся, его нужно немножечко ножом зачистить. Паяльником мы все это дело хорошо залудим. Немножко длинный проводок, я сейчас его ножницами просто немножечко укорачиваю. Мы подпаяли проводок, все у нас хорошо держится. Следующим этапом мы будем разогревать термопистолет. Собственно, все хорошенько зальем клеем и натянем, чтобы оно у нас впоследствии не выпадало. Мы разогрели термопистолет. Значит, термоклей, как всем известно, не проводит электричество. И хорошенечко заливаем все контакты. Натягиваем нашу крышечку. Все. Сейчас термоклей застынет. Мы обрежем излишки. И провод готовый. Пойдем проверять. Спустя минут 10 клей у нас хорошо застыл. Мы канцелярским ножом аккуратненько срезаем все лишнее. У нас получился вот такой USB штекер. Сейчас мы возьмем телефон и проверим, как оно работает. И, собственно, чтобы проверить результат, мы подключаем телефон к зарядному, который мы только что делали. И начинается зарядка. Как мы видим, кружочки бегают, значит, зарядка у нас идет. То есть провод мы починили. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, следите за моими видео.